Ну что, акулы ловятся? А? Вообще не берет? А тут что ловишь-то вообще? Ставрит. Ставритку? Да. Ни хрена себе, что потом на сковородочку? Ни хрена. Я Ни- в Кабардинке пробовал. Думал, здесь поймать. Что, нифига не берет? Ёк-макарёк. Проще купить пойти, да? Ну да. Ставритки. Не, интересно, когда Интересно, да.